Станица Должанская, 27 марта 2024 год. Это у нас побережье Таганрогского залива. Я нахожусь рядом с базой отдыха Бриз. Вот такая у нас сегодня замечательная погода. Солнышко светит, на улице плюс 10 градусов тепла. На Азовском море сейчас дует сильный ветер, там волна, а вот на заливе тихо. Вода очень чистая, прозрачная здесь, и температура воды составляет плюс 6 градусов тепла. Вот такая вот у нас тут красота.